Доброго утра с первым днем весны. В общем, не получилось вчерашний ролик, который вы уже, конечно, посмотрели, выгрузить. Интернет недостаточно хороший, или что-то может у меня с YouTube всю ночь крутило, так и не выложил. Так, ну а мы что? Начинаем движуху. Сегодня погода немного получше. Снежок, ну сейчас даже снежок прекратился. Видите, тут подзамело у нас слегонца. И что? 0 градусов. 0 градусов. Поедем, посмотрим, что там у нас на дороге творится. Вчера стоянку забили вообще махом. Все рано вставать начали. Здесь рядом со мной белорус стоял. Он говорит, я говорю, ну он со стороны Омска зашел. Я говорю, ну что там, как? Он говорит, просто авария на аварии. Все улетают. Я думаю, да? Значит, Григорий сделал правильный выбор. Ну что, поедем мы? Буксовать же мы не будем? Нет, не будем. Зачем нам это надо? Все, видите, все усыпано машинами. Желающих испытывать судьбу не так уж и много. Чевик, вот так встанем. Вдруг он калининградский с места не съедет, и ему придется назад сдавать, чтобы откатик был. Думаем, включаем голову. 0 градусов. Как я уже сказал, ветер стих. Может, дорогу подразбили. Вон, смотрю, какая-то пыльца летит. Пойдем. Но просто, я говорю, вчера это было, конечно, что-то. Машину сносило. Так. Медленно. Ага, пошла. Пошел и КамАЗ. Так, вот справа вроде бы никого. Слева никого. Справа пока непонятки. За машин не видно. Что там, никого, что ли? Я хер его знаю. На всякий случай, вдруг кого? На встречку вырулю. Нет никого. Да, вот такая дорога. Гаишники что-то там стоят. А нет, все равно скользко. Гаишники стоят, потому что, по ходу дела, улетел кто-то, немножко не доехав до стоянки. Я не знаю. Посчитаю для интереса, сколько аварий. Как я вот, вчера сказал на ролике, что сегодня будет беда. Я потому что уже не первый день, я знаю, что... Ах, щетки не отряхнул Григорий. Ах, ошибочку допустил. Вот так примерно, ребята. Все, еще и легковая лоб в лоб. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я же говорю, что ну зачем? Ну нафиг. Зато не обижайтесь те, кто мне напишут: Ачка, ну я давай сразу забаню, но перед этим пару ласковых скажу. Я сделал правильно. А кстати, все вот это вот бежит, знаете почему? Потому что, может быть, как раз возле ДТП, как у нас же, как обычно, ДТП случится, тогда начинают засыпать все. Так не выйдут.
Я, правда, говорю, сильно утверждать не буду, но с таким ветром, там, какие технологии, можно сыпать, нельзя. Дорожники утверждают, что мы не сыпем в такую ветрищу. Вот же насыпан, что, нормально пойдет. Больше всего, я говорю, я как бы, ну, не за себя боюсь. Я где-то тихо поеду, где-то очень тихо. Я боюсь вот за таких ребят самоуверенных, которым все по барабану. И они считают себя царем гололеда. А итог вот такой. Ладно, не будем о плохом, не будем о печальном. Надеюсь, все будет хорошо. Все будет хорошо. Вчера в ролике я сказал, блин, что-то в 5 утра встал, я там не выспался. А вчера я лег в 8, время 7. 11 часов, что ли, проспал. У меня аж глаза какие-то, блин, мне кажется, это... Мне их больно, сегодня я переспал. Вообще не могу, аж, блин. Я даже кофе, представляете, не пил. Я вот сейчас умылся и поехал, потому что, ну, мне кофе даже что-то неохота, потому что у меня без кофе какой-то бодряк. Ай, блин, вот все-таки я не отряхнул. Как-то не до ума. Теперь я об этом жалею. Ладно, едем, поехали. Как я и сказал, усыпали это по причине, потому что там было ДТП. А здесь вот такая обстановочка. Скорость 50 км в час. Да, предстоит тяжелый денек, тяжелый. А здесь вроде насыпано. Хрен поймешь. Но вот насыпано же. Насыпано. И нормально. А почему вот дорожники объясняют мне? Кто знает, объясните мне, пожалуйста, в комментарии. Но говорят, что когда вот сильный ветер, мы не сыпем, потому что там все сдувает, в шишки превращается, еще хуже становится. Вот так объясняют мне. Ну вот здесь же что, нормально, насыпали и... Что за противоречие? Почему идет КДМ-ка? Не в курсе? А я вам сейчас покажу. КамАЗ даже. Блин, даже КамАЗ ушел. Там, по ходу дела, 6/6. Сейчас он просто вперед в поле уедет и выедет по полю где-нибудь. Тоже 2. 3. Деловой сложился. Деловые линии. Хочется спеть песенку. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Дождик еще покапывает, понимаете ли? Прям красавчик, вот он в тему. Он знает, когда пойти. Именно вот сейчас нужен дождик. Дождик идет. Молодец. Нам его так не хватало. Грибной. Но сейчас не идет. Не идет? Нет, ну накрапывают на лобовой понемножку. Нет, есть кто еще обгоняет. Обгоняют люди.
Знаете, что-то вот еду и думаю, вот камин прошел. Пустырь. Отсюда ветер дует, капец. Ну ладно, доказательство. Козырек сейчас вкурит нафиг. Ну про то, что дорожник мне рассказывал, что вот ветер нельзя сыпать туда-сюда. Ну вот ветер же насыпали. И как бы кому верить? Где верить? Зачем верить? Значит, не сыпят просто потому, что не сыпят. Ветруганом, я говорю, со встречных машин летит все, ветром заносит. Поэтому что-то еду и задумался, думаю, наверное, пиздишь это все. Ветер, не ветер. А сегодня уже 2 матра до Матра. Сегодня 2 матра. Трасса Ишим, Бердюжья, Макуша до Курган. Вот такая вот погодка, вот такая вот скорость. Честно говоря, что-то меня этот рейс, мне всю душу вымотал, душу вытряс всю. Ёк макарёк. Но мы не унываем. Мы идем к своей цели. Цель наша Челябинск. Сегодня надо прибыть потихонечку, помаленечку. Давай поморгаем. Коллеги. Коллега, наверное, с 20-очкой идет. Но осторожно. Осторожно тоже выходит. Я даже чуть присбавлю. Да, он с 20-очкой. Видно даже, как покачивается у него прицеп. С 20-очкой хорошо. С 20-очкой я бы тоже сейчас прибавил газку-то. И с 13-метровым прицепом. Я скажу так, вот 13-метровый прицеп и 16-метровый прицеп, да? По гололеду 16-метровый идет лучше. Ну, то есть база длиннее, понимаете, как бы он в гололеде намного устойчивей. Но, есть одно но, не в такой ветер и гололед. Вот если бы сейчас не было ветра, даже там сколько там, 10-11 тонн груза, я бы так 78-80 шел, тихонечко, аккуратненько. А ветер меня просто начинает, когда я набираю даже 70-72, меня просто сносит. Реально, раз, машина пошла. Поэтому я не рискую. Еду потихоньку. Как в прошлом ролике сказал, береженого Бог бережет. Лучше тихо ехать, чем быстро стоять. Тише едешь, морда шире. И так далее. Так как не приходит в голову ничего. А так, смотрите. Поля. Пустынные. И переметы встречаются. Знаете, какие переметы? Прям хорошие. Так как дует ветер опять с Казахстана. Братья казахи, закройте там ворота. Кто-то там забыл у вас ворота закрыть. Будьте добры, закройте их, подъедьте. Очень вас прошу. Чтоб не дуло. И получается, моя сторона заметает, так как он хлобучит слева от нас Казахстан. Где-то там Казахстан. Но вот этот поворот затяжной означает что? Означает, что скоро Бердюжье. Недалеко. Километров 25-27. Ой, ветер, ты могуч. Ты гоняешь стаи туч. Ты задрал меня уже. Пошел нахер ты вообще.
Что-то там беда какая-то произошла. Останавливаться еще, знаете, здесь как бы это капец какой-то, блин. Коллега, на аварийке стоишь, там что, помощь какая-то нужна? Угу. У него они сидят. С одной конторы видно. В кабине сидят. Что-то не пойму, а там что вдалеке стоит такое, какой-то вагончик или что? Рыбаки, что ли? Там же озеро. В этой снежной пустыне скоро появится озеро, когда все растает. Вчера я ехал, на Тушнолобово я остановился ночевать. И, знаете, ветер дул 0 градусов, и дорога такая, более-менее ехать можно. И я такой думаю, блин, лупануть что ли, прям попить кофе и как дать куда-нибудь Кургану, там, к Шумихе, ну знаете, похрен, там 2-3 ночи будет. Коль мне шанс такой дается, вроде более-менее ехать можно, километров 80, поливай. А потом думаю, да не, я же в Яндекс залез. Падла Яндекс врет постоянно. Нет, не будет снега, мол, это, как сказать, температура 3-5. Ну, как бы в этом плане не ошибся, -6 ночью будет. Ну, я пробил Ишим, Бердюжья, Макушино, Курган, вот так полазил. Все как бы без снега. Где-то, по-моему, на Макушино была одна снежинка. Ну, одна снежинка обычно в Яндексе это так себе. Ну, и это... Думаю, ну, вроде бы все нормально. А утром встал, ё-моё... Снежку поднавалило. Вышел на трассу, смотрю, все заметено. Но здесь продувается, а там как бы не продувается в лесах, там дорога прям заснежена по снегу. Хрус. Ехали. Ну, на всякий случай я в 5 утра уже выехал. Как бы так, знаете, в голове, ну, мало ли. Я, это как сказать, хотя бы тихим паром, но я все равно доеду. Пердячим паром. Вот, кстати, да. Где-то примерно с этого перекрестка, бывалые это знают, вот примерно с этого перекрестка начиналась жопа. Это лет, я не помню сколько назад. В общем, вот эти 20 километров, вот сейчас, в данный момент там остается 20 километров. А сейчас даже мы возьмем и посмотрим. Ну, обманул немножко, 19. А не я обманул, это они врут. Я помню 20. 20, вот с этого перекрестка 20 километров не было дороги вообще. Ну, объезд был, сами понимаете, это надо было уходить с Кургана на Тюмень. С Тюмени на Ялуторовск, туда на Ишим. Кругаля вот такого давать. Ну, с Бердюшки там окольными путями, только там стоял тоннаж какой-то, знаете, смешной, то ли 3, то ли 5 тонн на ось. Ну и там это вылавливали. То есть не рисковал народ туда ехать. И если сухая погода, то ехали здесь как бы грейдером все распечатали, разгрейдировали, распланировали. И уходило вот на эти 20 километров ровно час примерно. Вот скачешь потихоньку. Дын-дын-дын-дын-дын-дын. За час проходили вот эти 20 километров и ехали дальше. Но если шел дождь,
Ну, сюда мало кто рисковал ехать. И приходила, когда весна, либо осень, сюда мало кто рисковал ехать. Но находились такие люди, либо по незнанке, либо я ж дальнобойщик, я все могу. Вот такие люди и ехали сюда. И здесь они втухали, и их отсюда рвали кировцами, бульдозерами. Здесь что только не валялось, и бампера, и балки вырывали. Вообще, тут, я говорю, кто бывал и кто вспомнит, не дадут мне соврать. Здесь что только не было. Вован даже, блин, у нас говорит, и это, да, едет. Вот такой чик-чик, фуру такого потихоньку догоняет, он вообще медленно едет. Говорит, там, Челябинский, ты в канале? В канале. Слушай, говорит, я, говорит, еду, колесо кто-то там потерял, запаску. Не твоя? Он говорит, хрен его знает. Останавливается, говорит, смотрю, корзина. Ну, это на чем крепится, приспособа, на чем крепится запасное колесо под телегой у полуприцепа. Он говорит, смотрю, у меня вместе с корзиной ее нету. Да ну нафиг, разворачиваюсь, говорит, и дык-дын по этим ямам еду, лечу. Смотрю, ребята уже грузят ее в фуру, в прицеп нафиг. Мучаются, говорит, усираются. Ну, сами понимаете, и так вдвоем даже поднять колесо, которое весит там под 100 килограмм в прицеп, как бы тяжковато. И тяжковато, и неудобно. И они, говорит, уже загружают его. Я, говорю, подхожу, говорит, слышь, вы не охренели, ребят? Ну-ка, возвращайте. Они говорят, да ё-моё, выбросили вы. Ну, говорит, это, пацаны помогли еще прикрутить ремнями, говорит, подтянули туда. Ну, у шмеца, даже не у шмеца, а просто крепление часто такое, что как типа собачки такие. Две пластины, грубо говоря, верхняя, нижняя, посередине болт. И вот пластинами стягиваем, ну пластины там с изгибами, с зубчиками всякими, и за раму закрепляются. Ну то есть какая-то пластина верхняя или нижняя повернулась вот так вот, и ну в итоге отпала. Вот такой случай. Это несколько слов о пердюшке. Какой она раньше была. Жесть. Ну, потом сделали эти 20 километров, гоняем, как раньше по рации тоже ребята все прогнозировали. Да тут на болотах, до этой дороги, да уже не через год она уплывет. Ну, лет с десяток держится, нормально все. Это из репертуара, как вчера мы ехали. Ну, они быстро ехали, где-то 75 километров в час. Машин 30 скопилось. И всех устраивает, знаете, там 75-78 идем, нормальненько так. Ну и как понеслось, как понеслось. За политику, за жили-были. Одни говорят, Путин плохой, другие говорят, Путин хороший. Общество разделилось так на две части. Ехал, слушал, говорю, блин, ребят, а там все знают. И откуда армия, почему армия у нас, и про самолеты. И я говорю, слышь, пацаны, я вот слушаю вас, а я что-то не пойму, а вы какого хрена-то за рулем-то сидите? Вы так говорите-то покруче наших политиков. Прям все так красиво. И самое интересное, вы знаете то, чего не знает никто вообще. Так что имейте в виду, дальнобойщики это очень умные, эрудированные люди. Прям вообще голова на плечах. Ну а честно говорю, скажу, такую пургу несли, прям слушать противно. Ну ехал, слушал, что делать. Это вообще часа полтора вот такая возня была. Я даже как-то что-то подумал ролик сделать, а потом, да нахрен, что я. Уж. У каждого свое мнение, каждый вправе на свое мнение. Ну, просто, я говорю, отмечаю то, что какие все-таки бывают глупые, мягко скажем, люди, но они имеют право на свое мнение, и они его еще мало того, что имеют право, они его высказывают.
так слушаешь и думаешь, ё-моё, человек, как ты вообще с такими мыслями и дожил до вот этих лет, и как ты вообще живешь, мне тебя жалко, вот просто жалко. Знаете, до такой степени, что... А знаете, почему мобилизация произошла? Да потому что нам гонят, что 1 миллион армия у нас. У нас 50 тысяч армии, если наберется, то это хорошо. И вы видите, сами видите, если бы у нас был 1 миллион, сейчас бы как стянули туда всех, как бы дали. Ну там правильно один мужик сказал, слушай, а ты не думаешь, в твоей голове не возникает вопрос, а что другие рубежи-то тоже надо держать? Всю армию стянем туда, подкрадутся с другой стороны. Врагов-то вокруг России куча. И вот утверждает, помню, блин, пена изо рта у него, наверное, там по тангетке идет. 50 тысяч потолок у нас армия. Ну вот как вы считаете, вот как вот люди с такими мыслями вообще живут, шагают по земле? Ой, блин, не могу. Ну ладно, это я говорю так. Вчера даже спать перехотелось. В принципе, очень интереснейший, завораживающий разговор я ехал, слушал. Но потом один там сказал: да чё вы ноете, сейчас приедете все на свои машины за 2 миллиона, посадитесь нафиг в квартиры, приедете, помойтесь и на выходные на свои двухэтажные дачи все слиняете, а все ноете. Ну, такой разговор. Я вот, да, у тебя что там за 2 миллиона, что ли? И он такой: да, я купил, ну в кредит себе, да и хрен с ним, наличка не получается накопить. Я кредит взял, ну плачу и выплачу, не хрен делать. Типа это. И взял я вообще китайца Джоли Кулрея. И тут уже я: ова, братан, я тоже взял. И он такой: о, давай перейдем на пару каналов выше. И вот мы на пару каналов вышли, перешли, и там опять языками сцепились мы за этого Кулрея. Ну так, пару приколюк для себя новых узнал, которых я не знал. Ему что-то рассказал. Но почему я больше слушал, чем говорил его? Потому что у него пробег уже 38 тысяч. Вот он, говорит, будет делать скоро 4-е ТО. Ну, как бы супруга, говорит, катается. И это километраж-то наматывается. И 4-е ТО, вот мы за все это поговорили, побазарили. А у меня всего-то там 11, по-моему, скоро будет тысяч километров. Машине вот в июле этого года 2 года будет. И как бы... Это вот в деревню мы еще катаемся. А если бы не деревня, у меня бы вообще 1500-2 было бы, и все намотано. И как бы вот так, я говорю, я больше слушал, чем говорил. И потому что у него километраж больше, он уже там какие-то болячки. А, кстати, болячек и не было. Он говорит, вообще ничего, все четко, все ровно. А сам он с Белгорода. И вот как бы так поговорили с ним. Ну и так зацепили, конечно. Я говорю, так-то тоже к вам туда катаемся, в Октябрьский. Сейчас-то уже нет, конечно. А нет, знаете почему? Это все после моего ролика. Ну как, ролик, помните, где-то я в видосе показал, что ночью бахать начали, там нафиг, рядом взрываться все началось, там такой, по-моему, около минуты ролик я вставлял. 2 взрыва произошло, один там сбили сверху, а второй, наоборот, первый шмякнул где-то рядом с Октябрьским, я снимал на видео, а второй взрыв это сбили. ПВО сработало. И как бы я к чему это? Про этот ролик-то. А, ну, к тому, да, Вов, вспомнил. Я Сереге скинул этот видос, ну, пацанам своим. Смотрите, какая ночка у меня сегодня была. А Серега приехал в Москву, его с Москвы в Белгородскую область, туда на границу с Украиной отправляют. И он взял диспетчеру этот ролик, скинул. Мой. И та такая в ужасе, да ну нафиг. И все, наши машины туда больше не пойдут. И вот этот рейс на Белгородскую область нам отменили. Из-за моего видоса. Ну, не виноват в этом не я, это Серега взял и скинул.
Так что как... Ох, ё-моё, 19 минут трынджу. О, ёченьки. Вот уже готов и еще один ролик. Вчера, кстати, знаете, ролик... Что-то или YouTube уже маленько палочки в колесики вставляет, либо что, я не знаю. Я в Тушнолобово ночевал. Кстати, 200 рублей для тех, кто не знал. Стала стоянка. В Тушнолобово ночевал, и как бы там интернет очень такой достойный. Полные палочки 4G. Я перед сном взял ролик, выкинуть в YouTube поставил. Утром просыпаюсь я. А у меня еще, представляете, 35%. Еще 65% надо выложить. Если она, грубо говоря, сколько я завел будильник, он мне сказал, что зазвонит через 6,5 часов. Вот за 6,5 часов он 35% всего выгрузил. Что-то или YouTube палки в колеса, или у меня что-то телефон. Ну, хотя я тогда тоже не мог ролик выгрузить. А, по-моему, домой приехал, поставил выставлять, а он у меня что-то минут за 40 он у меня вылетел. Видос. Не знаю. Поэтому я сегодня проснулся, и ни хрена нет. Ну, соответственно, пока я ехал, только он словил, когда интернета нет вообще, она, получается, сбросилась. Вот сегодня приеду, выкину, лучше буду говорить, выкину ролик в YouTube, ну, дома. А этот ролик, это уже другой ролик, капец. Роликов накопилось уже, а я не могу их выкинуть. Так что вот так. У Ваньки канал Иванка 59. Ролик я смотрел, он там мне привет передавал. В комментарии тоже вижу, передает. Кто-то один сегодня я с утра прочитал, передал. Так что с Ванькой будем общаться через вас. Передайте ему тоже привет. Скажите ему, пусть привезет мне пиво с Нижнего Тагила. Он говорит, там вообще обалденное пивко, вот это нижнетагильское. Пусть привезет. А если не привезет, так что подписывайтесь на канал Иванка 59, нормальный пацан, посмотреть можно. Кстати, Ванька там тоже мне сказал, в своем ролике. Вот. А, я там ему позвонил, получается, и как бы, а он в это время ролик снимал. Ну и вот мы как бы побазарили. А я что, я ему позвонил? С днем рождения поздравить, а у него прошло, я просто что-то маленько запоздал. И он такой говорит, подписывай. У меня было 11 тысяч 300 же? Или 230? 330 подписчиков, да, 330, да. А Ванек меня прорекламировал, говорит, подписывайтесь туда-сюда. Я такой думаю, о, Ванек, красавчик. Ну а ну-ка я зайду, посмотрю. Захожу, а у меня 11 тысяч 308 подписчиков. То есть от меня 22 человека отписалось. И я такой, да, спасибо, Ванек. Ну это так, конечно, это чистая какая-то случайность. Ну не случайность, а люди просто отписываются, наверное. Может потому, что я очень редко выкладываю ролики. И получается, Ванек меня прорекламировал, я захожу, минус 22, думаю, зашибись, блин. Поэтому сейчас я Ванька тоже рекламирую. Иванка 59 канал. Подписываемся на канал. Отпишитесь от него нахрен, отпишитесь. Приходите все ко мне. Да зачем он вам нужен? Зачем он вам нужен? Давайте все ко мне. Так что ладно, вот и до Бердюжьева мы с вами добрались. А это далеко не час, да? Даже в гололед едешь 60 км в час. Это очень именно быстро. И что, даже ментов, что ли, нет? Начинаем заранее оттормаживаться. А так, если, честно говоря, время от времени мы с Ванькой созваниваемся, нормальный парень. Как бы это... Как говорится, нормальный пацан, с которым мне легко и просто общаться.
бывает же, знаете, сами понимаете, что как люди сходятся, ну, характерами, там, чем-то похожи, да. Умственными, нравственными какими-то мнениями. Так что ребята тоже, похоже, вчера ехали, сказали, да пошло, ну все, в баню, встанем-ка мы здесь. Я, кстати, когда ехал 23 февраля, по-моему, я рассказал же, да? Где-то в ролике, 23, да, в прошлом, 23 февраля, когда авария была, мы 4,5 часа примерно простояли, я ехал, хотел до Омска дотянуть, потому что в Омск надо заезжать ночью, и я просто упал. Ну, блин, я уже забыл, 2,5 часа, что ли, дремануть, вот так, возле Газпром нефти заправки, это память не изменяет, первый раз в жизни у меня такой был. И вы знаете, я вообще на палеве был, я не понимаю, как мужики вот так ночуют, вот как сейчас проехали мы. Ну, честно говоря, хрен знает, какие-то спокойные они, наверное, люди, мужики-то, нафиг, не боятся. Я очкую почему-то нафиг. Я даже до эти 2,5 часа прилег, я не зашторился, я оставил машину запущенной. Ну, типа, знаете, что даже если воры подойдут, скажут, ага, этот на габаритах стоит, работает, значит, он, ну, что-нибудь там, чаек остановился попоить, пить, не зашторенный, наверное, не дремли, там, ну, такие хотя бы мысли, чтобы возникали. Это так думаю я. И как бы вообще, прям эти 2,5 часа, и то даже раз что-то шатнется, глаза откроешь, эта фура проехала мимо, чик, дальше спать. Вообще не могу. Когда вот подошел бы кто-нибудь и сказал бы, слышь, братан, дай 100 рублей, я тебя типа охранять буду. Я бы ему дал 100 рублей и даже увидел бы, как он взял и уехал бы на своей машине. У меня бы и то, наверное, на душе спокойнее было, что я кому-то отдал 100 рублей, он меня охраняет, типа, и вырубился, ну, что-то типа того. Ой, ладно, натрындел, ох и потрындеть. Товарищ Григорий. Едем, давайте, потихоньку едем, уже не знаю. Давайте я так скажу, на всякий случай. Всем добра, всем бобра, пока. Ну, если что-то вдруг, то включусь. А пока, не знаю, что снимать. Набазарил я слишком много, набазарил. Вот еще одно включение. Никому не желаю такого. Кто бы он ни был. И присоединяюсь. Тоже никому не желаю такого. Я все равно правую сторону повредил. Хули снег-то твердый, блядь.